Ребята, всем привет! А сегодня я буду рассказывать про бронеавтомобили в советской армии. Расскажу, как они вообще появились и как их применяли. Легкий бронеавтомобиль Д-8. В 1931 году конструктор Николай Иванович Деренков разработал в инициативном порядке легкую разведывательную бронемашину. Рецепт изготовления оказался очень простым. Взяв за основу шасси Форда А, Деренков использовал листы фанеры и сформировал из них заготовку броневого корпуса. Далее фанерные листы использовали в качестве лекал для изготовления полноценного бронекорпуса. Таким образом был создан опытный образец бронемашины Д-8. Конструкция получила одобрение, и после чего началось серийное производство. Всего с 1931 по 1932 годы было изготовлено 28 таких броневиков. Как и многие первенцы, Д-8 обладал рядом недостатков, но тем не менее это была первая советская бронемашина такого класса. Концепция Деренкова позже легла в основу последующих легких бронемашин-разведчиков, таких как ФАИ и Ба-20. Представленный экспонат, вероятнее всего, воевал в составе 166-й стрелковой дивизии, и он был потерян в августе 1941 года рядом с озером Щучьим, Смоленской области. Ныне это единственный сохранившийся до наших дней Д-8. Его реставрация заняла 1,5 года. Легкий бронеавтомобиль Д-12. В 1931 году конструктор Николай Иванович Деренков разработал легкую разведывательную бронемашину Д-8, и вскоре на ее базе был сконструирован другой вариант с более расширенным бронекузовом и зенитной турелью от самолета Р-5, на который устанавливался пулемет «Максим». Как и Д-8, броневик Д-12 выполнен на шасси Форд А. Легкая подвижная конструкция получила одобрение, после чего началось ее серийное производство. К началу Великой Отечественной войны Д-12 были выведены из боевых частей как устаревшие. Они использовались в учебных подразделениях. Тем не менее, сразу после начала войны все имеющиеся бронеавтомобили Д-12 включили в состав боевых частей, и все они погибли в первый год войны. Останки этой машины были найдены в Карелии. Сегодня это единственный сохранившийся до наших дней и восстановленный Д-12. Плавающий бронеавтомобиль ПБ-4, один из первых советских плавающих бронеавтомобилей, разработан в 1933 году конструкторским бюро Ижорского завода. 3 образца, изготовленные на базе трехосного грузовичка Форд Тимкин, прошли испытания в феврале 1934 года, а по результатам испытаний выпустили еще 3 образца. В апреле доработанные версии были испытаны пробегом и на плаву, а в 1935 году был сделан заказ на небольшую партию ПБ-4. Бронеавтомобили ПБ-4 проходили испытания пробегом и на плаву на полигоне в Кубинке. 16 августа 1935 года на реке Нары испытатели добились на плаву скорости в 2,8 км в час. Это было пределом возможностей машины. На вооружение Красной армии плавающий бронеавтомобиль ПБ-4 не принимался. Было выпущено всего 6 машин. Работы по их проектированию позволили получить опыт по созданию плавающих боевых колесных машин. Легкий бронеавтомобиль ФАИ. Форд А Ижорский, советский легкий бронеавтомобиль, был разработан в конце 1932 года на шасси автомобиля Форд А, впоследствии ГАЗ-А. В создании ФАИ инженеры-конструкторы Ижорского завода использовали опыт, полученный в ходе производства броневиков Д-8 и Д-12. Поэтому первые корпуса были сконструированы аналогично корпусам этих броневиков. В начале 1933 года броневик был принят на вооружение и мелкой партией выпущен на Ижорском заводе. Затем документацию и чертежи передали на Выскунский завод ДРО, где и произошел основной выпуск бронемашины с уже видоизмененным корпусом. Бронеавтомобиль выполнен по классической схеме с передним расположением двигателя и задним ведущим мостом. Корпус состоял из броневых листов различной формы и толщиной от 3 до 6 мм, соединяющихся между собой сваркой. За годы производства с 1933 по 1935 год было произведено 676 бронеавтомобилей. Легкий бронеавтомобиль Ба-20 1938 года. Ба-20 стал прямым наследником первой советской массовой легкой бронемашины ФАИ. Обладавшей большей удельной мощностью, Ба-20 оказался более удачным, чем предшественник. Вместе с тем, во второй половине 30-х годов приоритеты начали меняться. Более приоритетными стали пушечные бронемашины семейства Ба-10. Тем не менее, Ба-20 стал самым массовым легким бронеавтомобилем 30-х годов.
В огне Великой Отечественной войны погибли почти все БА-20. Ныне из известных считанные единицы. Представленный образец восстановлен из фрагментов. Опытный советский легкий бронеавтомобиль БА-21 создан в 1937 году на шасси опытного трехосного автомобиля ГАЗ-21. Броневой корпус сварен из броневых катанных листов. В лобовом листе корпуса в шаровой установке смонтирован дополнительный пулемет. Башня от БА-20 поворачивалась усилиями стрелка. Был изготовлен в единственном опытном экземпляре, который начал проходить испытания. Дальнейшая разработка и производство прекращены в связи с отказом от серийного выпуска автомобиля ГАЗ-21. Бронеавтомобиль БА-27М – советский средний бронеавтомобиль 1930-х годов. Первый серийный бронеавтомобиль СССР, разработан на базе шасси отечественного полуторного грузовика АМО-Ф-15 в 1927 году для замены устаревшего парка бронеавтомобилей РККА. Производился серийно с 1928 года по 1931 и всего было построено 215 машин. В июле 1937 года на броневой ремонтной базе номер 2 бронекорпус БА-27 установили на трехосное шасси ГАЗ-3А колесной формулы 6х4, и новая машина получила обозначение БА-27М. БА-3 – это бронеавтомобиль армии СССР, но не совсем обычный, а с башней и танковой пушкой. Это было настоящим новшеством в танкостроении, так как раньше такого еще не видела советская армия. За основу БА-3 был взят автомобиль Форд АА. Конструкторы решили оставить его на колесах и не менять их на гусеницы, укрепить броней и установить танковую пушку с орудием. БА-3 разработали в 1934 году, и в этом же году он поступил в массовое производство, так как оказался очень перспективным. В итоге у конструкторов получился успешный, мощный и эффективный бронеавтомобиль, который производился и участвовал во всех боевых действиях того времени. В настоящее время сохранился один из экземпляров, и он находится в музее в Кубинке. Советский средний бронеавтомобиль БА-10 разработан в 1938 году на шасси грузового автомобиля ГАЗ-3А. Бронеавтомобиль выполнен по классической схеме с передним расположением двигателя, передними управляемыми колесами и двумя задними ведущими мостами. Бронеавтомобиль обладал хорошей проходимостью и преодолевал 45-градусный подъем, а благодаря низко подвешенным и свободно вращающимся запасным колесам мог преодолевать даже траншеи. Тормоза, как и на ГАЗ-АА, были механическими. Экипаж состоял из 4 человек. Для повышения проходимости комплектовался быстросъемными гусеничными лентами. Благодаря мощной пушке с успехом использовался в наступлении, в борьбе с вражескими танками в разведке. Серийно выпускался с 1938 года по 1941. Останки данного бронеавтомобиля были обнаружены недалеко от деревни Лодово в районе ЖД-узла МГА Ленинградской области. Легкий бронеавтомобиль БА-64. Разработка легкого полноприводного бронеавтомобиля для Красной армии началась в июле 1941 года по инициативе конструктора ГАЗ Виталия Андреевича Грачева. Машине предстояло сменить легкую бронемашину БА-20М на базе автомобиля ГАЗ-М1. В качестве шасси для будущей бронемашины использовался легкий автомобиль ГАЗ-64. Опытную машину построили в январе 1942 года, а в марте бронеавтомобиль, получивший обозначение БА-64, успешно прошел испытания, а летом началось его серийное производство. Выпускался он во второй половине 1943 года, пока его не сменил БА-64Б, отличающийся более широкой колеей, и на шасси ГАЗ-67. Всего было выпущено 3901 БА-64 на базе ГАЗ-64, и применялись они как связные и разведывательные броневики. Вопреки распространенному мифу, БА-64 был самостоятельной разработкой. От немецкой бронемашины СД КФЗ-223 была взята идея боковых люков и концепция башенной установки, которая крепилась на тумбе. Также на ранних бронемашинах ставились откидные защитные сетки. Они крепились сверху башни, защищая от гранат. Представленные экземпляры относятся к БА-64 раннего выпуска. На сегодняшний момент это единственный узкоколейный БА-64, восстановленный из фрагментов корпуса бронемашины 1942 года выпуска. Легкий бронеавтомобиль БА-64Б. Советский легкий бронеавтомобиль БА-64 был разработан в 1942 году на шасси полноприводного легкого автомобиля ГАЗ-64. В середине 1943 года автомобиль был модернизирован и получил новое усовершенствованное шасси армейского вездехода ГАЗ-67Б и новое обозначение ГАЗ-64Б.
Бронеавтомобиль выполнен по классической схеме с передним и задним ведущими мостами, а также передним расположением двигателя. Корпус состоит из броневых листов различной формы и толщиной от 6 до 12 мм. Использовался в качестве разведывательных машин и машин поддержки пехоты. Экипаж состоял из 2 человек. Вооружение состояло из 7,62 мм пулемета ДТ. Выпускался с 1942 года по 1946, и за эти годы было выпущено 9069 единиц. Представленный экземпляр восстановлен из фрагментов корпуса бронемашины 1943 года выпуска, останки которого были обнаружены в болотистой местности в Ленинградской области. За 70 лет броневые листы корпуса сильно поржавели и местами буквально до дыр, и при реставрации было принято решение оставить их как есть. И вот такой у меня получился рассказ о советских бронемашинах, которые были разработаны в довоенное и военное время. О каких машинах вы уже знали до этого видео, а каких нет, напишите об этом в комментариях. История какого бронеавтомобиля вас удивила больше всего? А также заходите на канал Dasha Models, там я собираю модели бронеавтомобилей в масштабе. Так что увидимся в следующем видео. До новых встреч. Пока-пока.